В 2004 году было тоже нечто подобное, но не в таком масштабе. И тогда это было организовано централизованно, а сейчас это самоорганизация. На самом деле, лично мне ничто не мешает прийти с медикаментами или с едой сюда принести и накормить несколько человек. Многие так и делают. Централизация есть но в Доме профсоюза в основном там, где э, заставили людей, которые готовят еду, надеть маски. Э -э вот. А все остальные готовят все во что гораздо. Тут, э, на самом деле я как-то написал, что если зайти на Майдан одну руку вытянуть в одну сторону, вторую в другую, то здесь окажется бутерброд, а здесь чай моментально. Здесь нельзя умереть с голоду. Все необходимое есть. Вещи, э Дом. ну А баррикады, которые мы видим, это вообще шедевр архитектурного искусства. Я объясню, почему. На Майдан идет моя теща. Это серьезно. Теперь дело сдвинется с мертвой точки. Я вам говорю, я... Ее лучше <просу> не Вчера расчистили территорию после погрома внутренними войсками. И эти баррикады все. Два человеческих роста. Я, правда, очень беспокоюсь о том, что снег в мешках, которые на баррикадах, в высовой температуре уже в третий день, может сильно подтаять. С другой стороны, баррикады очень сильно армированы приехали люди со сварочными аппаратами, поставили противопехотную защиту и даже противоавтобуса возле Киевского автобуса. Любая опасность людей объединяет. Я просто поражаюсь, каким образом можно было совершить несколько атак на мирный Майдан, который никого не трогал. Тот, кто отдавал эти приказы, был, по-моему, не в себе. Он не осознавал, что делать. И э, каждая атака на Майдан, она людей сплочает. Mm -hmm. Вот и добились того, что а, если до разгона Майдана здесь днем было в рабочие дни не очень много людей, а ночью еще меньше, mm -hmm. то теперь здесь, ну давайте посмотрим. Я даже mm -hmm. не знаю, mm -hmm. что будет. Mm -hmm. Ну, пятьдесят, наверное, mm -hmm. есть. А это рабочий день. Вот, поэтому власть сделала все, что было, чтобы этих людей объединить очень крепко и надолго. <звучит> Но присутствовать здесь надо, если вы собираетесь об этом писать, как вы можете об этом писать, если здесь не побывали. Нужно понимать, что здесь происходит, нужно видеть это своими глазами. Ну а если взял на себя функцию освещения событий здесь, надо это все фиксировать, записывать, разговаривать с людьми, слушать, что говорят со сцены. А кроме того, особенность этого майдана состоит в том, что возле компьютера дома, намного страшнее, чем здесь. Поэтому для того, чтобы просто успокоиться, что здесь все в порядке, лучше сюда приехать посмотреть самому. Здесь э, алкоголь запрещен. Ну, я думаю, люди немножко выживают в палатках. Но если я, э, появишься здесь пьяным, тебя выведут. А когда я сейчас заказил сюда, на территорию, возле баррикад, меня остановили, потому что я курил сигарету. Сказали, да кури здесь, потом закрой". Вот так. Как говорит Дмитрий Киселев, здесь смрад на Майдане, в прямом смысле. Приедь, послушай и понюхай, придурок. Давай. И Александр Турчинов нам подарил очень хорошую шутку. Он, правда, сам не понял, что он пошутил. Мне кажется, он человек немножко без юмора когда здесь был одно из народных ВИЧ, то он сказал, что вот данная великая группа 40-50 человек идет до Кабмину. 40-50 тысяч. Невеличка группа. Другая группа 30-40 тысяч идет до администрации президента. А потом я увидел, как небольшими группами по 10-15 тысяч человек киевляне стягивались после разгона. Это было потрясающе. Ничего веселого в этом не было, потому что люди бежали перепуганные, но решительные. А, когда еще было два Майдана, вот здесь общественные, а там политические. И там было столкновение с внутренними войсками. А, если помните, тогда позиционеры заметили микроавтобус с прослушкой они меня удивили вместо того чтобы отдать милиции автобус отдать автобус они начали э, его громить крошить и э, почему-то не захотели отдавать милиции без боя вот я стал свидетелем этого боя потом э, я приехал рано утром сюда вот в ночь с разбора вот этого майдана а это павел ширина Я, к сожалению, или к счастью, не застал уже сам разгон, но приехал буквально вот в первые минуты и наблюдал, как вот здесь на Институтской стояли стена на стену, внутренние войска и беркут и люди. Тысячи мужчин злых в оранжевых касках. Собственно, они их и отстояли. Но ну самое впечатляющее, это когда ночью здесь звучали колокола церкви, чего в Киеве не было, наверное, лет 100. Так так реагировали на события такого чудеса. Отче наш, что и Сын на небесах, святый семья Твоя, нехай прийдет царство Твое, нехай будет воля Твоя. Они вышли сюда, к людям. Они э, дали защиту студентам, которые убегали вот от этой стелы после побоя. Открыли свои ворота. Они открыли сам монастырь для того, чтобы люди там укрылись, а потом там могли переночевать, поесть и погреться. И это, это тоже потрясающе. Я тоже такого не помню. Обычно церковь либо нейтральная, либо она не хочет ссориться с властью. В этот раз они проявили свою гражданскую позицию. Ну в общем иначе быть не могло, по-моему. Ехали там, мужик ехал в Черновцов. Я говорит, я хочу поехать на Майдан. И я ему рассказываю, что вот и я еду на Майдан. Он говорит, понимаете, я в Черновцах все время думал. Я до трех часов смотрел телевизор, все время я был в таком настроении. И что вот, вот я, я вот с народом. И я а жена говорит, ты что, с ума сошел? Как это можно до трех часов сидеть и вот это все смотреть? А он говорит. Ты понимаешь, я еще и на Майдан поехал. И так получилось, но у него такая ситуация, что он приехал в Киев, и теперь он на Майдане. Он говорит, так я же должен как-то доказать, что я был на Майдане. Так он набрал эти газеты с Майдана. И теперь, и теперь он говорит, я же буду всем рассказывать, что я был на Майдане. Когда разойдется? Кто, Майдан да. разойдется? И слава Украине! Не знаю честно говоря для того чтобы у нужна э, ну примитивно выражаясь нужна одна или несколько серьезных побед здесь люди стоят уже не столько за евроинтеграцию сколько э, за то чтобы э, не было президента мы все понимаем, что он никуда уходить не собирается. Скорее всего, он заберется с 2015 -го года. Поэтому, чтобы уйти отсюда, людям нужно понимание, от чего они, собственно, добились. Мне кажется, что они уже добились, потому что да, ни партия региона, ни Виктор Янукович в 2015 году не победят ни в коем случае. Нет таких фальсификаций, они еще не придумали, чтобы победить они заколотили крышку своего политического гроба очень много больших гвоздей. И достать их оттуда за оставшийся год будет очень сложно. Власть должна меняться, особенно плохая. Если она сама не уходит, ей надо помочь. Вот это помощь этой власти для того, чтобы она ушла. Не знаю, какая придет вместо нее, наверное, будет тоже весело. Esse é